Точка невозврата. Или как стать невидимой для чужого зла. Мои хорошие, здравствуйте. Садитесь, пожалуйста, поудобнее. Сегодня у нас будет с вами серьезный, взрослый и, возможно, для кого-то слегка болезненный разговор. Сегодня будет без сиропа, без приторных аффирмаций в стиле «пошли им лучики добра, и они растают». К сожалению, не растают. А вот у вас может случиться от этих лучей нервный тик. Мои хорошие, вспоминаем. Мысленно или в комментариях. Кто из нас хоть раз в жизни потратил полночи на то, чтобы прокрутить в голове гениальный, просто гениальный диалог со своим врагом? Знаете, такой внутренний суд, где вы в ослепительно красивом белом костюме выдаете такую хлесткую фразу, а ваш бывший, или, может быть, завистливая коллега, плачут, рыдают на коленях, а судьи в зале аплодируют вам стоя. Поздравляю, мы все там были. Мы с вами тратим тонны энергии, пытаясь поставить на место тех, кто нам нагадил. Мы ждем, когда же, наконец, прилетит этот мифический бумеранг. Мы проверяем их соцсети с фейковых аккаунтов, чтобы наконец-то увидеть, что у них все плохо. И нам кажется, что это борьба за справедливость. Как психолог я вам скажу горькую правду. Пока вы ждете падения своего врага, вы работаете на него абсолютно бесплатным аккумулятором. Вы связаны с ним одной цепью. Эта цепь, она жестче, чем связь сиамских близнецов. Настоящая победа – это не когда вашего врага переехал трамвай. А настоящая победа – это когда вашего врага переехал трамвай, да, вы узнали об этом, а у вас в голове только одна мысль. Ой, я забыла сегодня печенька купить к чаю. Полный, абсолютный ноль эмоций. Сегодня мы с вами поставим жирную точку в истории ваших противостояний. Мы с вами разберем, как же выйти из этого теневого театра, закрыть эту дверь и стать для чужого зла абсолютно прозрачной. Теперь, наконец-то, правила устанавливаете вы. Начнем с инвентаризации связей. Что же жрет ваш ресурс? Я уже заговариваюсь. Давайте включим холодный разум и проведем ревизию. Враги у нас бывают разные. Есть активные. Это все те, кто открыто льет яд, пишет гадости, пытается подсидеть на работе. А еще есть фантомы. Это люди из прошлого. Допустим, ваш бывший муж, ваша подруга, которая вас предала 5 лет назад, ваша свекровь. Их физически нет в вашей жизни, но они живут в вашей голове. Без регистрации, совершенно бесплатно. Знаете, в чем главный секрет? На определенном уровне развития врагов просто не существует. Но враг – это не тот, кто сделал вам плохо. Враг – это тот, кому вы дали право влиять на ваше состояние. Представьте картинку. Вечер. Вы дома, зажгли свечи, налили чай. И тут в вашу квартиру без стука заходит какая-то баба Клава из 3-го подъезда или ваша бывшая подруга. Они садятся на диван и начинают плевать на ковер и орать. И рассказывать, какая вы неудачница. Что вы сделаете? Вы вызовете полицию или спустите их с лестницы. Но в своей голове вы делаете это каждую ночь. Вы ложитесь спать, и вместо отдыха вы добровольно пускаете туда этих персонажей. Вы отдаете им все свое внимание. А вы уже знаете, где ваше внимание, и там ваша энергия, там ваши деньги,
там ваше здоровье. Они вот эти личности, они сытые и довольные спят. А вы с утра встаете с лицом цвета серого асфальта. Хватит быть бесплатным донором. Давайте разберем, что же их зацепило, на какой дефицит они пришли. Включаем здоровый скептицизм и смотрим в зеркало. Это самый неприятный этап, но без этого, к сожалению, никак. В психологии есть закон. Чужой яд, он работает только тогда, когда внутри нас есть за что зацепиться. Если, допустим, у вас идеальная кожа, и вам кто-то скажет: «Фу, ты такая зеленая и прыщавая», вы просто покрутите пальцем у виска и буквально через 5 минут забудете этого странного товарища, да? Но, если у вас есть скрытый комплекс по поводу, допустим, веса, возраста или ума, то даже косой взгляд вашей коллеги может ввергнуть вас в депрессию. Ваш враг или завистник – это всегда ваш лакмусовый маркер. Он бьет ровно туда, где у вас дыра. Допустим, вас бесит, что коллега сплетничает за спиной и обесценивает ваш успех. Окей. А почему же вам так жизненно важно, чтобы все признавали вашу идеальность? Привет, синдром хорошей девочки. Вас трясет от того, что ваш бывший нашел себе новую пассию и демонстрирует счастье? Зараза, да? Где же зацепка? Может быть, в том, что внутри вас сидит страх? Со мной что-то не так. Меня заменили. Я недостойна любви. Ваш недоброжелатель – это просто зеркало, которое показывает ваш внутренний дефицит. Как только вы этот дефицит закрываете сами, о чудо, ваш враг теряет суперсилу. Его яд летит сквозь вас, как сквозь призрак, да? Не находя опоры. Вы становитесь абсолютно прозрачной. Подпишись на канал и поставь лайк. Итак, механика разрыва. Пошаговое руководство к действию. Хватит теории. Давайте перейдем наконец-то к полевым испытаниям. К руководству к действиям, да? Что же делать конкретно по пунктам, когда вас пытаются задеть? Или когда прошлое никак не отпускает вас? Шаг первый. Выставляем психологический щит в виде вопроса. И что дальше? Когда вам в лицо или за спиной прилетает критика, может быть сплетни или попытка уколоть, ваша автоматическая реакция – это защищаться, оправдываться или нападать в ответ. Стоп! Защита – это признание того, что на вас напали и могут ранить. Мы включаем сарказм и технику «и что?». Например, вам говорят: «Ой, ты так поправилась, ты так постарела, ты так странно выглядишь», или «Твой проект – это полная ерунда». Вы смотрите на человека с легким, почти научным интересом, может быть, как на редкое насекомое, и мысленно, или вслух, с чарующей улыбкой говорите: «Да». И что дальше? Человек ждет от вас слез, оправданий или ярости. Он пришел со своей ложкой к вашему энергетическому котлу, а вы ему: «Да, я такая». И что? На этом моменте у манипулятора случается системный сбой. Крючок не зацепился. Рыба уплыла. Вы сэкономили литр крови. Поздравляю. Шаг второй. Объявляем информационный карантин.
Девочки, мои хорошие, давайте без иллюзий. Нельзя закрыть дверь, если вы оставили щель, чтобы подглядывать. Если вы заблокировали человека везде, где только можно, но раз в неделю вы заходите с аккаунта своей кошки посмотреть, ну, не погрустнел ли он, то вы в ловушке. Что делать? Включите полный блэкаут. Тотальный блок везде. Если это общие знакомые, которые пытаются принести вам на хвосте какие-то сплетни, типа «Ой, а ты знаешь, что про тебя Ленка сказала?» Вы жестко выставляете руку и говорите «Стоп, мне это неинтересно, давай сменим тему». Все, вы закрыли доступ в свое поле. Вы не вступаете в диалог. Вы просто убираете мусор из своей квартиры. Шаг 3. Рассмотрим метод, называемый оплатой услуг. Если мысли о враге все еще лезут вам в голову, примените психологический триггер. Как только поймали себя на том, что 3 часа мысленно доказываете своему бывшему свою правоту, скажите себе: так, стоп, прямо сейчас я перевожу этому прекрасному человеку $100 из своего бюджета на личное счастье. И я готова платить ему дальше своими мыслями. Обычно жадность до собственного ресурса отрезвляет мгновенно. Вот такие простые 3 шага. 3 шага по пути к новой реальности, в которой изменится ваша жизнь в один из дней, когда вы решите их сделать. Представьте, что этот день настал. Вы закрыли дверь, место освободилось. Знаете, что происходит, когда вы убираете из головы этот теневой театр? Освобождается колоссальный объем энергии. Тот самый, который вы тратили на оборону. Это как выкинуть из компьютерной оперативной памяти тяжелую вирусную программу, которая жрала 80% процессора. Компьютер вдруг начинает летать. У вас появятся силы на то, чтобы наконец-то делать то, что вы хотите. Силы появятся на то, на что у вас вечно не хватало времени. На свой новый проект, на свое тело, на таро, на учебу, на зарабатывание денег, в конце концов. Ваш триумф – это не доказательство врагам, что вы крутая. Вы и так крутая. Ваш триумф – это когда вы настолько увлечены своей собственной, кайфовой, классной жизнью, что вам физически некогда оборачиваться назад. А теперь приступаем к финальному действию. Мы закрываем дверь в своем подсознании. Для того, чтобы наше подсознание разложило все по полочкам, да, осознало, что игра окончена, ему нужен материальный символический шаг. Наша психика любит ритуалы. Сделайте сегодня, вечером, допустим, да, дома, простое упражнение. Напишите на листке бумаги список всех тех, кто до сих пор вызывает у вас злость или обиду. Напишите все, что вы о них думаете. Можно использовать любые нецензурные слова. Ваш внутренний демон, он имеет право высказаться. А в конце напишите одну фразу, вычеркнутую из списка значимых факторов. Доступ закрыт. После этого сожгите этот лист, смойте в унитаз, можете порвать на мелкие клочки. Важно совершить физическое действие. Было и больше нет. И после этого сделайте глубокий выдох. Плечи опустите, осанку выпрямите. Вы свободны. Вы свободны. И самый главный финальный инсайт.
Победа без боя – это когда вы доходите до такого уровня масштаба и самореализации, где нападки врагов кажутся вам комариным писком над ухом. Вам не нужно хлопать дверью с криками и слезами. Вы закрываете ее тихо, по-английски, просто повернув ключ в замке. Психологически вы победили не тогда, когда выиграли спор, а когда перестали замечать чужие попытки вас задеть. Мои хорошие, ваша энергия создана для созидания, для вашей личной трансформации, а не для окопной войны с какими-то недалекими людьми. Как только вы выбираете себя, свой рост и свое счастье, то недоброжелатели просто исчезают из вашего поля зрения. Им больше нечем питаться. Вы для них стена, покрытая зеркалом. Они бьются головой о собственное же отражение. Дышите свободно. Перестаньте полировать нимб и пытаться быть для всех хорошей. Будьте целыми, будьте дерзкими. И помните, ключ от этой двери всегда был в вашей сумочке. До встречи в новых разборах. Пишите в комментариях, кто прямо сегодня готов выписать своим врагам путевку в один конец, на выход из вашей головы. Жду вашей истории. И да, не забудьте подписаться, кто еще не подписан. Подписка, лайк, колокольчик, можно комментарий. Ну а те, кто уже подписаны и все это делают, большое вам спасибо. Умнички.